Любой дровяной печи нужен дымоход. И существует всего две схемы, где он может быть расположен – внутри дома или снаружи. У каждой есть свои плюсы и минусы в зависимости от степени строительства дома, пожаробезопасности и сложности установки. Рассказываем их, а также высказываем мнение, где лучше размещать дымоход в наших северных широтах. Плюсы расположения трубы в доме следующие. Так как труба располагается в помещении, она меньше остывает. Отсюда в дымоходе будет меньше конденсата и сажи. Тепло от самой трубы также остается внутри дома. За счет прямой конструкции в дымоходе более стабильная тяга, чем когда есть изгибы. И четвертое, дымоходу не страшны осадки и сильные порывы ветра. Минусы. В случае неграмотного монтажа крыша может течь в месте прохода трубы. Если дом уже построен, а дымоход не был продуман на этапе проектирования дома, то во время установки он может попасть в балки или кровельные лаги. Труба будет занимать какое-то место в комнате, проходя сквозь второй и последующие этажи. Теперь плюсы и минусы установки дымохода снаружи дома. Плюсы. Так как труба проходит через стену, не требуется нарушение герметичности существующей кровли. Такую трубу несложно установить, даже если дом уже полностью построен. Она не занимает места в вашем доме. Однако у схемы расположения дымохода снаружи есть и минусы. Так как труба находится вне дома, она сильнее остывает за счет контакта с внешней средой. Отсюда выше вероятность образования конденсата в дымоходе. Все тепло от трубы отдается улице. За счет изгиба, чтобы выйти дымохода на улицу, а потом подняться наверх, снижается тяга. Дымоход может пострадать от осадков и сильных порывов ветра. Как и обещали, наше мнение, где лучше размещать дымоход. В северных климатических широтах трубу лучше ставить внутри дома. Ее основная функция – отвод дымовых газов. Чем больше тяга, тем лучше эта задача выполняется. А тяга лучше при расположении трубы внутри дома, потому что нет изгибов и дымоход меньше остывает от контактов с внешней средой. В наших салонах, каминах и печей представлены как нержавеющие сэндвич-дымоходы, так и керамические трубы. Любой наш сотрудник поможет составить вам предварительный расчет, а инженер-замерщик после выезда составит точную смету, по которой мы нарисуем 3D-визуализацию. Связаться с нами вы также можете через сайт, группу ВКонтакте или страничку в Instagram. Ссылки указаны в описании к этому видео. Свои вопросы задавайте в комментариях, а с вами была Юлиана и компания Community. Пока-пока!